Любезный, а откуда у тебя этот мешочек? Так это, шел я шел. Так? И нашел. Ты его не нашел. Ты его у меня украл. А ну-ка иди-ка отсюда, сейчас как выскочу, как выпрыгну, как плетят сладчики по закоулочкам. Ишь ты какой. Нашел он. Петя. Нет, все. Надо его съесть, а то опять что-нибудь случится. Ну все, Петенька, сейчас я быстренько проглочу. А где Петя? Я за него кукрику. Спасите, собака! Ну стой, стой, тебе говорят! Спасите, помогите! Лапки мои, лапки, что вы делали? Бежали, чтоб собаки лисеньку не догнали! О, молодцы! А ушки? Ушки что делали? Слушали, чтоб собаки лисеньку не скушали. О, молодцы! Молодцы! А хвост? Чем мне хвост помогал? А хвост цеплялся по корягам да по кустам. Тебе бежать мешал. О, предатель. Мой хвост, мой предатель. Ах так, на, на! На, собака! Ешь мой предательский хвост! Ой. Ты что делаешь? Я сказал только хвост. Отпусти меня, собака, отпусти. Стоять смирно. Стою, стою. Значит так, за все твои разбои, грабежи и другие злодейства отправляешься в темный лес на поселение. Напугал мы и так в темном лесу. Ах так? К бабке Ёшке. Вот так и не к бабке Ёшке. К бабке Ёшке на перевоспитание. Шагом аж... Шагом аж... Я не хочу к бабке Ёшке. Иди, иди. Петя, нет, не отставай. Да я иду, иду, иду. Ой, это же мой плетень. Мой плетень, ура! Фух, наконец-то пришли. А то Петя идет, идет, чуть не заблудился. Один раз даже чуть в болото не угодил. Ну ладно, надо теперь, чтобы Петя песенку пел. Наше солнышко будил. Ой, а где Петя? Петя! Петя, петушок! Петя, отзовись! Ой, Петя, что с тобой? Ты чего голову повесил? Понимаете? Я-то думал, что я птица ученая, умная. Гордился и задавался перед вами. Эх, а ведь если бы не вы, лиса бы меня съела и косточек не оставила. Стыдно мне. Простите меня, пожалуйста. Хо-хо-хо. Ну ладно, только ты смотри, больше не задавайся. И знай, что один в поле не воин. Вот так. Ладно, Петя, пой песенку, буди наше солнышко, а я на полянку солнышко встречать. Та-та-та-та-та-та-та-та-та! Ну ладно, я попробую.
Сова! Сова! О, сова! Сова, солнышко! Встала! Ну, значит, сказочки конец. А кто слушал, молодец. До свидания. До свидания. До свидания. Жили у бабуси двое тёлых гусей. Пока. Простите меня, я больше не буду. Ура!